Здравствуйте, спасибо за то, что вы пришли. Я надеюсь, что фильм вам понравился. До того, как вы сможете задать ваши вопросы режиссеру, я хотел бы только очень коротко сказать пару слов о франкофонии и почему мы здесь. Международная организация франкофония была создана в 1970 году. Из-за этого день 20 марта отмечается для нас, франкоязычных людей, как праздник. Эта организация объединяет 77 государств, из которых 57 являются членами и 20 наблюдателями. И в целом организация составляет 900 миллионов людей, четвертая часть которых говорит по-французски. А это не только организация, чтобы продвигать французский язык и франкоязычные культуры. Это тоже организация, задачу которой входит защита демократических ценностей и культурного многообразия. Этот фестиваль – это уже 17 выпуск в Москве, так что российская публика уже привыкла к этим дням. И будут, конечно, всякие мероприятия в Москве, в Питере и в разных городах тоже, во всей России. В целом, конечно, мы не смогли бы организовать такой фестиваль без очень сильных партнеров. Это совместные усилия всех франкоязычных посольств в России, и мы особенно благодарны всем посольствам, которые приняли участие в этом празднике. И я особенно хотел бы поблагодарить те посольства, которые приняли участие в кинофестивале. Это Румыния, Канада и бюро Квебека, Бельгия, Швейцария и Эстония. Эстония – это
особый участник, поскольку в этом году Эстония представит на фестивале один фильм впервые. Имеет такую честь принять Седрика Клапиша, который очень большой реализатор, режиссер во Франции. И мы очень рады, что он сюда приехал с третьей частью его замечательной трилогии. Я не смог сдерживаться его спросить, будет ли еще четвертая часть, но он вам скажет, наверное, о своих проектах в будущем. Спасибо большое за внимание. Si vous avez des questions. Может быть, у вас уже есть какие-то вопросы, так задавайте, не стесняйтесь. Ну, скажите, по-вашему, то есть вас, наверное, не случайно интересует жизнь и присутствие города в судьбе человека. Вот можете немножко об этом поговорить, учитывая и фильм «Париж», и фильм, который мы сейчас посмотрели? Ça se voit bien que le sujet de la ville, dans le destin de l'homme, est très intéressant pour vous. Si on se souvient du film Paris, aujourd'hui c'est Castelchinois, est-ce que vous pouvez parler un petit peu des relations entre la ville et le destin de l'homme? C'est vrai que j'ai fait donc 11 longs métrages. J'ai jamais fait un film à la campagne. Et pour moi, ce qui m'intéresse le plus, c'est les relations entre les gens. Et donc pourquoi les êtres humains se regroupent dans des villes et vivent entre eux et comment ils arrivent à vivre entre eux. Donc c'est sûr que le thème principal dans mes films, c'est le rapport de ce qui est intime, ce qui est psychologique et propre à un individu et comment ça se mélange avec quelque chose de collectif. Действительно, я сделал 11 полнометражных фильмов, и ни один из них не проходит в деревне. Все фильмы происходят в городе, и то, что меня в большей степени интересует, это взаимоотношения людей. Почему они собираются в каком-то месте в большом количестве, начинают общаться. И город — это такое место, где люди собираются, и каждый проявляет себя и раскрывает себя через общение с другими людьми, которые живут в том же самом городе. Наверное, это действительно тема, которая меня очень интересует. Et du coup, c'est vrai que souvent, il y a une relation entre faire le portrait d'une ville et faire le portrait de quelqu'un. Donc là, dans ce film, il y a un rapport très fort entre Xavier et New York. Et je pense vraiment que l'identité d'une ville, c'est comme l'identité d'une personne. Et de la même façon qu'une identité nationale aussi, c'est quelque chose de particulier. Donc j'aime bien regarder comment on peut comparer l'identité d'une ville avec l'identité d'une personne. Действительно, в этом фильме Нью-Йорк играет большую роль в жизни Ксавье, и так же, как у каждого человека есть личность, есть свои личности у каждого города. И то, как соотносится личность города с личностью каждого человека, является, на мой взгляд, чрезвычайно интересной темой, и она очень важна для понимания и одного, и другого. А насколько было принципиально важным, чтобы именно Ромен Дюри переходил из одной картины в другую? Можно же ведь делать трилогию с участием разных артистов. Est-ce que c'était fait exprès, c'était vraiment important pour vous de faire de Romain Duris le protagoniste de tous les trois films, parce que vous pouvez bien faire les trois films avec les trois acteurs différents? Oui, l'idée de ces trois films, c'était vraiment de suivre les mêmes personnages à travers le temps. Donc ça s'est fait en 13 ans, ces trois films. Et donc ça me paraissait intéressant justement de réutiliser les mêmes personnages. На самом деле идея трилогии, создание которой растянулось на 13 лет, состояла в том, чтобы посмотреть, как действуют, как живут одни и те же люди на протяжении этого времени. Поэтому мне показалось, что было бы интересно именно рассмотреть одних и тех же персонажей, соответственно, в исполнении одних и тех же актеров. Je pense que maintenant qu'il y a trois films, ces trois films aussi racontent une histoire. Et je pense que la génération de ce personnage, Xavier, c'est la génération qui a connu la mondialisation. Et plus largement que la mondialisation, c'est la mobilité. Эти три фильма
рассказывают, по сути, одну историю поколения, к которому относится Ксавье. Это поколение, которое на себе испытало, что такое глобализация и мобильность. Вот эти два наиболее важных момента. C'est-à-dire que dans le premier film, il part à Barcelone pour devenir économiste, pour travailler au ministère des Finances, et puis finalement il va devenir écrivain. Il pense qu'il va vivre avec une femme, puis finalement il change, il va changer de pays 3 ou 4 fois dans sa vie, et jamais il n'aurait imaginé ça avant. Et donc pour moi, cette idée de mobilité, c'est vraiment une idée moderne parce que ça remet en question un peu la notion du destin comme on pouvait l'avoir au XIXe siècle. Для меня идея мобильности вообще является принципиально новой и важной идеей. Например, в XIX веке такая мобильность была просто невозможна. Ведь посмотрите, персонаж Ксавье, он в первом фильме приезжает в Барселону, чтобы стать экономистом и работать в Министерстве финансов, и жениться на девушке и прожить с ней всю жизнь. В итоге, в течение тех лет, которые мы наблюдаем его жизнь, он 3-4 раза меняет города, в итоге выбирает не ту женщину, с которой думал жить сначала, и вот эта идея мобильности, она как раз и раскрывается, наверное, в этой трилогии. В конце этого фильма, который мы только что посмотрели, идет дискуссия героя со своим издателем о счастливом конце, о хэппи-энде. Вот мне хотелось бы знать мнение режиссера. Он за счастливый концы в жизни. Считает ли он, что счастливые концы в художественном произведении действительно не очень хорошо для бизнеса, как это говорит издатель? À la fin du film, on a vu la discussion entre l'éditeur et l'auteur Xavier sur les happy ends. Est-ce que vous pensez que les happy ends sont vraiment importants dans les œuvres artistiques ou dans la vie? Peut-être que les happy end dans les œuvres artistiques, c'est pas très bien, comme le dit l'éditeur. Est-ce que le cinéma a besoin de happy end? Non, je pense que le cinéma n'a pas besoin de happy end, mais les spectateurs ont besoin de happy end. Я бы сказал, что не кино нуждается в хэппи-эндах, а зрители. Mais non, je pense vraiment comme ce que dit l'éditeur, que dans la fiction, le bonheur est très... c'est pas une bonne chose pour la fiction, le bonheur. Et donc effectivement, je pense que tous les êtres humains cherchent à être heureux dans leur vie. Donc ça, c'est une vraie recherche. Mais je pense pas du tout que le cinéma ne doit montrer que ça. Je pense qu'il y a des vraies tragédies. Je pense que le cinéma doit parler des tragédies. Et donc effectivement, les histoires les plus intéressantes ne sont pas forcément les histoires heureuses. Et j'essaye de montrer justement dans ce film le décalage entre ce qu'on a envie de vivre et ce qu'on a envie de raconter en tant que romancier. Я, наверное, разделяю в большей степени точку зрения издателя, который говорит, что да, в жизни мы все стремимся к счастью, это все очень хорошо, но для художественного произведения счастливая жизнь – это не самая интересная вещь. Наиболее интересные и хорошие художественные произведения как раз-таки отражают трагедию, какие-то драматические события. Вот мне кажется, что это то, что интересно показывать творцу, а счастье – это то, что нам просто хочется прожить. Не всегда это то, что интересно показывать другим. Et merci bien pour les philosophes, c'était très marrant. Est-ce que c'est Martine dans le premier film qui était le choix de Xavier? Et maintenant, le but de ce film, c'est Martine aussi. Est-ce que Wendy et tout ça, ce qui se passait, c'était la faute? Est-ce que quoi? Wendy et toute sa vie avec Wendy, c'était la faute. Parce que c'était Martine avant. Et maintenant, nous voyons Martine et Xavier ensemble. Comme c'était prédit avant dans le premier film. Надо сначала, наверное, перевести вопрос для зала, что вопрос состоял в том, что, собственно, сам вопрос, помимо вступления, в первом фильме мы видели Ксавье с Мартиной, он начал с этого, потом он ушел к Венди, а в третьем фильме снова вернулся к Мартиной. Как вы считаете, вот вы хотели этим сказать, что Венди это была его ошибка?
Alors c'est une question intéressante parce que c'est assez central. Ce que je disais sur la mobilité, c'est que notre époque, elle n'est pas juste marquée parce qu'on a un téléphone portable et qu'on peut parler avec tout le monde, changer l'heure d'un rendez-vous. On a une vie plus mobile. Et je pense que c'est vrai amoureusement, où je pense qu'il y a 100 ans, on pouvait tomber amoureux d'une personne et rester toute sa vie avec cette personne. Et aujourd'hui, c'est plus rare. Donc c'est encore possible, mais c'est plus rare parce qu'on se permet la mobilité amoureuse. Et donc c'est ça qui se passe avec Audrey Tautou et Romain Duris là, dans ce film. C'est qu'ils étaient amoureux à 20 ans, jusqu'à 25 ans. Et puis il est parti en voyage, il a rencontré d'autres filles. Et puis ensuite il a rencontré dans Les Poupées Russes, il hésite entre Wendy et plein d'autres filles. Et puis dans ce film-là, il revient avec son amour de jeunesse, avec Audrey Tautou. Et je trouve que ça décrit le fait que on vit dans une époque de liberté, cette notion de mobilité, elle nous donne une liberté. Et que cette liberté, bizarrement, elle est difficile à vivre. Это хороший вопрос, интересно. Я бы ответил на него так. Я уже поднял сегодня тему мобильности. Мы говорили о мобильности, и эта мобильность, как мне кажется, касается абсолютно всех сфер нашей жизни, в том числе и любви. Например, каждый из нас носит в кармане мобильный телефон, и уже само слово показывает, что это тоже дополнительные критерии мобильности. Например, в XIX веке человек встречал женщину, и была высока вероятность, что другую он не встретит, он с ней проведет всю жизнь. Сейчас у нас появилась возможность, в том числе и мобильности в сфере любви. Например, во втором фильме трилогии, в «Матрешках», или как у нас его перевели, в «Куколках», Ксавье между своей первой возлюбленной и девушкой, которая станет его женой, у него были другие романы, другие встречи, то есть вот эту мобильность он проявил. И потом уже, им тогда было 20-25 лет, они были молоды, а спустя почти 20 лет они снова встречаются, и Ксавье решает вернуться к любви своей молодости, своей юности. Вот так проявилась эта мобильность. Герой очень импульсивно, резко меняет свою жизнь. Какой у вас есть момент в вашей жизни, который можете нам рассказать сейчас, Александр? Votre personnage principal dans tous les trois films, il est très impulsif, il aime changer sa vie brusquement. Est-ce que vous pouvez raconter une petite anecdote de votre vie qui ressemble à ça? En fait, j'ai l'impression que sur ces trois films, je suis assez différent du personnage principal du film, j'espère. Moi, en fait, j'ai fait des études de cinéma à New York. Je suis parti 2 ans à New York. Donc j'ai appris à faire du cinéma là-bas. Et puis je suis revenu en France. Donc ça, dans le premier épisode, son départ à Barcelone et puis le fait qu'il revienne en France, ça ressemble à ce que j'ai pu connaître. Ну, вообще, я должен сказать, что я не очень похож на своего главного героя, надеюсь, во всяком случае. Хотя начну с того, что я 2 года учился кинематографии в Нью-Йорке. То есть, будучи еще довольно молодым человеком, я, как и мой герой, уехал куда-то в другую страну, чтобы получить образование. Ensuite, c'est sûr qu'à 30 ans, comme lui, j'ai eu du mal à me fixer avec une femme et à choisir la personne avec qui je voulais vivre. Donc ça peut me ressembler aussi dans le 2e épisode. Et dans le 3e film, dans Casse-tête chinois, alors moi j'ai eu 2 enfants avec une femme et à 40 ans on s'est séparés. Et donc je vis maintenant 1 semaine sur 2 avec mes 2 grands-enfants et puis j'ai un autre enfant avec une autre femme. Donc c'est les seules choses qui ressemblent à ce personnage parce que tout le reste est très inventé. Et donc je ne vis pas avec une Anglaise, je ne vis pas entre 2 pays, il n'y a pas les problèmes de langue. Donc il y a forcément le personnage de Xavier, il est inventé pour fabriquer ce chaos, disons. Donc sa vie est quand même plus chaotique que la mienne. Если продолжить список сходства, то можно заметить, что где-то к 30 годам я понял, что вряд ли остановлю свой выбор на одной женщине. У меня есть 2 ребенка от одной женщины, потом ближе к 40 появился еще один от другой.
Но на этом, наверное, основной список сходств заканчивается, потому что, как мне кажется, у меня гораздо меньше хаоса в жизни, чем у Ксавье. Мне не нужно разрываться между разными языками, между разными странами. Так что мне кажется, что моя жизнь более устаканена, более полномерна, чем у главного героя, который никак не может определиться с тем, как же, на чем ему все-таки остановиться. Хотя определенные сходства есть. Parce que le côté impulsif dont vous parlez, il est lié au fait que je voulais parler de ce côté changeant, mobile, imprévu. C'est beaucoup un film sur les choses imprévues en fait. Donc ce personnage, il a été inventé pour mettre en valeur l'imprévu. Что касается импульсивности, наверное, с помощью этого персонажа мне хотелось рассказать о таком понятии, как непредсказуемость, когда происходит что-то необъяснимое, непонятное. Вот этот персонаж, он постоянно ходит от одного непредвиденного к другому. Вот, наверное, для этого я его таким и создал, чтобы показать вот это вот перемещение от одной ситуации с непредвиденным исходом к другой. Mais il est aussi représentatif, à mon avis, de notre époque. Il y a un chiffre qui m'a beaucoup marqué au moment où j'écrivais les casse-têtes chinois. Quand les enfants ont moins de 10 ans à Paris, 60% des enfants de moins de 10 ans ont leurs parents séparés. Может быть, еще один из побудительных мотивов, почему я снял китайскую головоломку, как раз в период подготовки и работы над этим фильмом я увидел одну цифру, которая меня шокировала. Выяснилось, что во Франции среди детей до 10 лет 60% являются детьми разведенных родителей. Меня эта цифра просто шокировала. Donc c'est des choses avec lesquelles moi je suis obligé de travailler quand j'écris des histoires, c'est que la réalité, elle est différente de ce qu'on aimerait qu'elle soit. Et donc moi je pars de la réalité telle qu'elle existe. Quoi. Еще один мысль, которая мне пришла, когда я работал над историей этого фильма, что жизнь и реальность отнюдь не такая, которой мы хотели бы ее видеть. Поэтому фильм, наверное, рассказывает о той реальности, которая есть на самом деле, а не той, которую мы хотели себе ее представлять. 13 лет шла работа над трилогией, уже, мне кажется, во-первых, хоть месье сказал, что было бы приятно и 4-й фильм посмотреть, но, наверное, эти персонажи стали, знаете, как родственники, от которых избавиться невозможно. Вот какие у вас ощущения от отношений вообще с вашими персонажами за вот эти 13 лет? Donc, le travail sur la trilogie a pris 13 ans, ça a duré 13 ans, et on imagine que les personnages ont devenu pour vous comme des proches, comme des parents presque. Est-ce que vous sentez cette possibilité de les laisser définitivement ou vous ne pouvez pas et vous allez continuer parce que monsieur a dit avant qu'on aimerait bien de voir la suite, le 4e film? Alors moi j'aime bien l'idée que ce soit une trilogie, mais les acteurs ne sont pas d'accord. Я бы хотел, чтобы это все-таки осталось трилогией, но актеры не согласны. C'est vrai que ça a créé une relation particulière entre nous, mais c'est vrai que c'était drôle parce que Romain Duris et Audrey Tautou, Cécile de France, ils me supplient de continuer parce que c'est comme s'il y avait une partie de personnages qu'ils ont inventés, qu'ils ont créés, qu'ils ont fait vivre, qui mourraient si jamais je ne fais pas un 4e film. Donc ils n'aiment pas cette idée-là. Et donc c'est vrai que je dis beaucoup en ce moment qu'on verra dans 10 ans, parce que c'est difficile de savoir si dans 10 ans il y aura de l'envie et une idée d'histoire aussi. Действительно, все актеры, сыгравшие главные роли, Роман Дюрис, Одре Тату и Сесиль де Франс, они настолько вложились в этих персонажей, в придумывание этих своих героев, что им очень не хочется с ними расставаться. Они постоянно меня умоляют: давай продолжим, как же можно так оставить после стольких лет, действительно. Но я думаю, что к этому вопросу имеет смысл вернуться лет через 10, поэтому сейчас, наверное, трудно что-либо говорить, никогда не знаешь, что произойдет за 10 лет, поэтому пока мы вот в подвешенном состоянии. Еще вопросы? Если больше нет вопросов, тогда я хотел бы еще один главный партнер поблагодарить
Cinema Prestige, который содействовал и все это сделать возможным. Спасибо большое. Qui a créé cette possibilité de faire ce festival. Ну тогда спасибо большое. И мы вас всех приглашаем еще на другие на сегодняшний показ. Если вы хотите еще увидеть тот замечательный фильм, и еще на другие показы в течение этой недели, и вы найдете программы на столах вне зала. Спасибо большое. До свидания. Спасибо большое.